Каждый раз, когда вижу какие-либо новости о PS5 Pro, я чувствую себя персонажем из битвы экстрасенсов. Почему так? Да потому что мне даже не нужно заходить в комментарии, чтобы знать, о чем там люди пишут. 80% этих комментариев — это либо замаскированная под сарказм и насмешку язвительность, либо слепая ненависть и неприятие. Как в отношении самой консоли, так и к людям, которые собираются ее покупать. Всегда есть и будут индивидуумы, которым чрезвычайно важно доказывать свое превосходство в интеллекте, практичности, осведомленности в технологиях и тому подобное. Я, конечно же, не против адекватных дискуссий и споров, но от количества яда и мнимого интеллектуального превосходства, исходящего от людей, начинаешь уставать, как будто этого всего и так мало в современном мире. И я, ожидаемо, наелся подобным. И это видео — точка зрения человека, который верит в то, что Pro-консоль от Sony будет отличной железкой для энтузиастов, которые действительно любят игры и хотят получить от консольного опыта максимум. Заметьте, именно от консольного. Поберегите на потом комментарии о том, что лучше комп за эти деньги собрать и к телеку подрубить. Знаю, что меня ждет ад в комментариях, но высказать альтернативную точку зрения важно. Поехали. Прежде всего, простой и понятный факт, которым многим по какой-то причине не кажется понятным и простым. PS5 Pro — обычный технический апгрейд стандартной модели, как это было в свое время с PS4 Pro и Xbox One X, как это ежегодно происходит с новыми моделями флагманских смартфонов с приставкой Pro и так далее. Это не новое поколение, не PlayStation 6. Это устройство для тех, кто по своим причинам и убеждениям предпочитает играть именно на консоли и хочет улучшить свой игровой опыт. Sony не прекращает поддержку стандартной PlayStation 5, и Pro-модель — это опция, вариант, выбор. Как видите, с этим все довольно просто и понятно пока что. У людей, критикующих PS5 Pro, обычно есть три претензии. Первое — это недостаточный технический апгрейд, из-за которого визуальной разницы с обычной PS5 практически нет. Вторая — это высокая стоимость для такой внутренней начинки. В этот аспект обычно плюсуют также и опциональную покупку подставки с дисководом. Ну и еще здесь ПК-геймеры традиционно отмечаются с классическим, за такую цену можно и норм-комп собрать. Ну и третье, моя самая любимая, лаконичная: игр-то все равно нет. Давайте пройдемся по каждой из них подробнее. Итак, технический апгрейд. Тут все предсказуемо, не буду вдаваться в цифры. Pro-консоль банально мощнее оригинальной модели, но в этот раз суть не в этом. Большинство игроков привыкли судить о мощности консоли или ПК в терафлопсах. Так было раньше, но в современном гейминге эта метрика не значит практически ничего. Проблема Sony на данный момент заключается в том, что невозможно объяснить обычному рядовому игроку, понятно и доступно, чем же Pro-консоль будет лучше и почему на апгрейд стоит потратить деньги. Если с выходом PS4 Pro все было доходчиво и подкреплено цифрами в таблицах, да и плашка 4К тогда все еще играла какую-никакую роль, то сейчас, в эпоху изначально высокого разрешения, апскейлеров и рейтрейсинга, PS5 Pro не может внятно объяснить причину своего существования и превосходства. Да, рендеринг графики улучшился на 45%, память стала шустрее, увеличили SSD до 2 терабайт, но здорово, а разница-то где? За что мы платим-то? И причиной возникновения этих вопросов стала невнятная презентация консоли в 1080p без наглядных примеров, где не видно было этой самой разницы от слова совсем. Так вот, давайте ближе к делу. То, что кардинально отличает Pro от не Pro, это три момента. Первый, наверное, самый значимый — это PSSR. Технология апскейла изображения на основе машинного обучения. Второе — более быстрый рендеринг за счет слегка увеличенной вычислительной мощности. Ну и третье — улучшенная поддержка рейтрейсинга. Для начала просто примеры, а потом поговорим подробнее. Это кадры из довольно свежей Final Fantasy VII Rebirth в режиме производительности в 60 кадрах в секунду на обычной PlayStation 5. А это на Pro. Сейчас мы получаем картинку уровня режима качества, если не лучше, но в 60 кадрах в секунду. Конечно, такая разница возникает из-за посредственной реализации масштабирования разработчиками игры на стандартной модели, но все же разница налицо, если вы смотрите видео с экрана монитора или телевизора, а не смартфона. Это кадры из Формулы-1 24 на обычной PlayStation 5 в сравнении с PS5 Pro. Здесь разработчики внедрили рейтрейсинг в Pro-консоль. Аналогичная история с Gran Turismo 7. Рейтрейсинг прямо в геймплее в 60 кадрах в секунду.
А вот визуальные различия в недавнем Alan Wake 2. Взяли прошлый режим качества на 30 кадров, и теперь он работает в 60 с новым апскейлером. А в новый режим качества, в свою очередь, накинули рейтрейсинг отражения. Last of Us 2. Аналогично с Final Fantasy мы получаем картинку режима качества, но в 60 кадрах в секунду. Подобных примеров и сравнений в сети уже довольно много. Рекомендую глянуть на разборы Digital Foundry. Нативную поддержку улучшений для PS5 Pro уже заявили множество студий, как для уже вышедших проектов, так и готовящихся к выходу. Кто-то просто ограничивается новым апскейлером и увеличением внутреннего разрешения, кто-то расширяет и повышает графические настройки, ну а кто-то идет дальше и внедряет лучи. Все в конечном счете уже зависит от разработчиков. ПК-игроки в этом моменте уже начинают свою историю про то, что ПК всегда будет лучше по картинке, что абсолютная правда, конечно, что апскейлер зло, портит визуал, и начнут ухахатываться с внутреннего разрешения в консольных проектах до масштабирования. И вдобавок скажут, что рейтрейсинг — это лишняя трата ресурсов, не стоит он того. Но реальность такова, что современные игры в нативном 4К разрешении с трудом тянут в 60 кадрах в секунду даже самые топовые ПК-сборки. Хотите вы того или нет, за апскейлерами, как и за рейтрейсингом, будущее графического рендеринга. DLSS на ПК в сегодняшней итерации дает кардинальный прирост к производительности, да и картинка мало отличима от нативного разрешения, ну а в некоторых случаях даже лучше справляется с мелкими деталями. Лично мне по барабану, каким образом был достигнут результат. Главное, что получилось в итоге и на что мы смотрим. А в итоге с помощью PSSR на PS5 Pro визуал получил существенный буст в четкости и производительности. Аналогичное было и с PS4 Pro, но с помощью уже грубого увеличения вычислительной мощности и повышения родного разрешения. Идеальна ли технология масштабирования PSSR? Нет, есть недочеты, конечно, однако надо понимать, что это первая попытка Sony на этом поприще машинного обучения. Вспомните, какими были первые итерации DLSS на ПК во времена RTX 2000 серии. Это небо и земля по сравнению с тем, что может показать DLSS сейчас, ведь прошло несколько лет совершенствования. Нужно также понимать, что аналогично и PSSR будут учить и развивать годами, и технология будет становиться все лучше и лучше. Такие вещи не происходят быстро, сколько бы денег не было у корпорации. Но даже на данном этапе, в начале своего развития, PSSR уже гораздо лучше справляется с масштабированием, чем FSR 2 и 3 сейчас, хоть пока еще и не дотягивает по качеству до DLSS. Ну а что по поводу лучей? Понятно, что ультра-рейтрейсинг, как на ПК с картами NVIDIA, PS5 Pro не потянет. Для этого пришлось бы менять полностью архитектуру устройства. Подобного мы не увидим до выхода новых поколений консолей. Однако улучшение в этом аспекте будет совершенно точно. Кое-кто из разработчиков добавит новые эффекты рейтрейсинга в уже вышедшие игры. То есть, если было глобальное освещение, то могут добавить тени или освещение RT. Или увеличить разрешение отражений, ну и так далее. Либо, как было в примере с F1, просто добавят его в принципе в игру. Тут уже все зависит от разработчиков, от их желания тратить на это время и ресурсы. С новыми играми должно быть повеселее, и кто-то совершенно точно будет добавлять графические улучшения для Pro-консоли, а не банальное увеличение FPS и внутреннего разрешения. Короче говоря, как мини-вывод по этому блоку, игры на PlayStation 5 Pro будут выглядеть ощутимо лучше, чем на базовой PS5. Это уже очевидно. Лично я хочу от консольного гейминга максимум, и на данный момент будущее PS5 Pro — это самая продвинутая в техническом плане консоль с существенными улучшениями. Но надо еще раз напомнить, что прошка — это нишевое устройство, нацеленное на энтузиастов. И рассматриваться к покупке она будет преимущественно консольными энтузиастами, которые хотят улучшить свой опыт. Нужно понимать, что никто вас не заставляет делать апгрейд. Базовая PlayStation 5 до сих пор отличная железка, и эксклюзивов уже конкретно под Pro не будет. Если вас на данный момент полностью устраивает оригинальная консоль PS5, просто отлично же, но это не повод истощать желчь в сторону людей, кто этот апгрейд действительно ждет и хочет. Двинемся дальше и поговорим о цене. Самый щекотливый вопрос, ведь мы говорим о наших кровно заработанных. Кто-то в принципе не может позволить себе такие траты, даже если очень хочется. Цена кусается, это правда. Без учета дисковода и подставки выйдет 800 евро. Выглядит цифра внушительно, но вспомните, сколько сейчас стоит техника в принципе.
Новые телефоны, новые видеокарты и процессоры, телевизоры и так далее. А теперь вспомните, сколько они стоили раньше. Инфляция не вымысел, это во-первых. К примеру, топовая RTX 3080 стоила $700 на момент выхода, а топовая же 4080 на момент выхода $1200. iPhone 11 стоил 600 на релизе, а 15 уже 800. И так практически со всей техникой. Кстати, если пересчитать стоимость PlayStation 3 2006 года, $600 она тогда стоила, с учетом инфляции мы получим космические $937 в современном эквиваленте. Хотим мы того или нет, но подорожало все, плюс к этому у японской иены тоже сейчас не все гладко, это ожидаемо также отражается на цене. Поэтому стоимость PlayStation 5 Pro я воспринимаю как что-то неизбежное. И повторюсь, это устройство для энтузиастов, которые либо не боятся цены, либо готовы с нею мириться. Обычный PlayStation 5 у игроков никто не отбирает. Но зато отбирают кое-что другое, и вот с этим я категорически не согласен. Впервые не Slim PlayStation из коробки не будет включать дисковод, который еще, если вы его приобрели отдельно, нужно активировать онлайн для работы. Мне непонятно, как у премиум устройства может не быть такого базового компонента, как дисковод, особенно учитывая то, что это самое устройство рассчитано на энтузиастов, большинству которых важно собирать коллекцию любимых игр на дисках. И это я еще не поднимаю тему презервации игр. Лично меня тревожит постепенный переход в цифру, и этот момент защищать, конечно, не буду. Есть еще опциональная платная подставка, чтобы поставить консоль в вертикальное положение, но лично мне от нее ни горячо, ни холодно. Кому надо, может купить, особой важной роли в эксплуатации я не вижу. Это абсолютно опциональная покупка. В отличие от дисковода, лично для меня. Хотя, если задуматься, сейчас диски я покупаю, конечно, не так часто, как раньше, в основном беру все в цифре. Как бы то ни было, отсутствие дисковода в премиальной модели нехорошо. Многие геймеры справедливо задают вопрос, а зачем вообще нужна PlayStation 5 Pro, если за те же 800 евро можно собрать себе нормальный комп на уровне, или даже лучше новой консоли. Подключить его к телеку, геймпад законнектить и вот играй себе на диване. Еще и зеленый магазин есть с халявой. На это все есть банальный ответ. Большинство консольных игроков, с которыми я общался, прекрасно понимают преимущество ПК перед консолью в технических возможностях. Но, во-первых, либо у них уже есть более-менее приличный ПК и им нет нужды с этим заморачиваться. Вот вы представляете себе современного человека без компьютера? Я нет. Либо второе, эти игроки просто банально предпочитают консоли, устройства только для игр. Вот и все. Вы можете часами рассказывать о том, что можно делать на компе, как на нем можно даже работать и деньги зарабатывать, какое это многофункциональное устройство в отличие от консоли, как можно играть в игры, не платя ни рубля, да и подписок нет платных на онлайн, игры-то дешевле, и Xbox Game Pass есть почти халявный. И попутно с этим упрекаю в глупости и недальновидности консолечка, зачем-то считая его деньги и советую, на что их лучше потратить. Но в конечном счете, если человек любит играть на PlayStation, он будет играть на PlayStation. Просто потому, что ему так больше нравится. Ну а если ближе к вопросу, то если вы хотите и можете забрать ПК за эти деньги или даже больше, пожалуйста, это будет хорошая трата средств. Просто не нужно называть глупым и непрактичным человека, который этого делать не хочет и предпочитает другой вариант. Краткий итог по этому блоку. Цена кусается. Да, это дороже того, к чему мы привыкли в консольном пространстве. Психологический порог стоимости консолей превышен. Но, по правде говоря, критичной проблемы в этом я не вижу. PS5 Pro — это нишевое премиум устройство по более-менее адекватной цене для тех, кто заинтересован в переходе с базовой PS5, которую логично продать и добавить недостающее, если есть такая возможность. И третий аргумент, как я говорил, мой самый любимый — игр-то все равно нет. Даже не буду заострять на этом внимание, такое ощущение, что люди полагают, что на PlayStation, кроме эксклюзивов, утекающих постепенно в Steam, больше ничего не выходит. И только ради этих эксклюзивов консоль приобретают. Конечно же, это не так, почему об этом уже говорили выше, повторяться не вижу смысла. Консольщики играют как на консоли, так и на ПК, так и на портативках, в зависимости от игры, настроения, либо ситуации. Ну а что касается эксклюзивов, на мой взгляд, наоборот, здорово, когда игра выходит на множество платформ, даже если и после годичного, к примеру, ожидания. От этого выигрывают и игроки, имеющие доступ к большему количеству проектов, так и разработчики, получающие дополнительный доход от своей работы, ну а также компании по типу Sony, развивающие свой бренд
и расширяющие базу поклонников тех проектов, которые традиционно ассоциируются с какой-либо консолью. Короче говоря, хорошо всем, кроме приверженцев какой-либо одной платформы, которые воюют со всеми подряд и кичатся эксклюзивами. Ведь отбери у них эксклюзив, аргументов в их любимых спорах станет существенно меньше. Итак, двинемся дальше. Еще, как и в случае с PS4 Pro, на PS5 Pro будет режим Game Boost. Этот режим, по всей видимости, разблокирует дополнительную мощь консоли для ранее вышедших игр на PlayStation 5. Появится ли 60 кадров в секунду в этом режиме в играх, где было ранее 30? Улучшится ли графика в старых играх автоматом? Почти однозначно нет. Для этого уже самим разработчикам нужно выпустить апдейт ручками, поэтому подобное будет разниться от проекта к проекту. Но прирост в производительности в этом режиме будет в тех играх, где частота кадров ранее была нестабильной или без хардлока этих кадров. Также, скорее всего, увеличится разрешение в играх, где используется динамическое разрешение. Короче говоря, прирост будет, но незначительный. Просто появится больше стабильности в разрешении и FPS. А для более кардинальных улучшений нужны патчи от разработчиков. Такие делишки. На этом будем заканчивать. Совсем скоро появятся рецензии PS5 Pro от обзорщиков с распаковками. Однако вряд ли вы узнаете оттуда что-то кардинально новое, что может повлиять на ваше мнение о покупке. Кроме, может быть, геймбуст режима, о котором толком пока ничего не известно. Но вдруг ждет какой-то сюрприз, кто знает. Лично я консоль жду и возьму при первой возможности за адекватную стоимость, а не за 130к. Ну а с вами был Сережа, это канал Платоси. Спасибо, что смотрели, всех обнял, мира и добра вам. Пока.